Вітаю вас, друзі, я Ольга Єрьома, фінансовий коуч, психотерапевт, і я допомагаю збільшувати дохід, змінюючи мислення. А також навчаю інвестувати з нуля. І сьогодні я запросила до себе в гості одну із моїх студентів, яка вже пройшла програму інвестування з нуля і готова поділитися, як їй було в процесі. Привіт! Привіт, Привіт! Так, я щиро вдячна тобі, да? І перед тим, як ми почнемо, да, хочу, щоб ти ну, представилась і сказала, чому саме ти вирішила проходити програму інвестиції з нуля? Мене зовут Євгенія. Для меня інвестиції вот завжди були таким вот вопросительным знаком. Я слышала это слово, я слышала другие слова, но именно применять на практике для меня это было. Вот таким вот туманним вопросом, и я никак не могла підступитися к нему, чтобы почати щось робити. І тому я стала вибирати і искать вот ті курси, которые допоможуть мені, а, именно вот начать именно практически шари применять вот в инвестировании. Чому ви вирішила, дякую, чому вирішила обрати саме мою програму і інвестування з нуля? З чим це пов'язано? С тобой мы были знакомы еще с программы 3D деньги, которая меняла, для меня лично поменяла мое мышление как инвестора, как человека, который может не только зарабатывать, тратить, но еще и инвестировать и ну, заложила такой вот фундамент и основы для, для инвестирования и для вложения именно денег. Вот. И еще также для меня была очень важна рекомендация моего наставника, который рекомендовал тебя как специалиста, и это тоже после знакомства с тобой сыграло такую вот положительную роль. Угу. Дякую. Слушай, я знаю, що ти до мене потрапила вже після проходження інших курсів з навчання інвестування. Скажи, будь ласка, чого не вистачило там, що довело ще проходити одні курси у мене, і вистачило тобі? Ну отримала те, що очікувала тут. Подірюсь, будь ласка. Угу. Да, дійсно так. Перед твоєю програмою я проходила ще один курс по інвестиціям. В этом курсе для меня было очень много теории, очень много материала, очень много как анализа, наверное, вот аналитических данных, но мне не хватило практики, мне не хватило того, чтобы собрать вот практически свой портфель. Да, у меня были какие-то там вот акции, либо облигации, которые я там выбирала согласно тем анализам, которые нам предлагали. Да, я имела представление о криптовалюте, да, я имела представление о земельном рынке, но именно вот практических вот шагов и сказать, что я после этого курса могу смело там что-то покупать, либо понимать, по крайней мере в какую сторону я двигаюсь и что мне нужно, какую сумму собрать для того, чтобы инвестировать во что-то в недвижимость либо в землю, у меня не было таких знаний. То есть у меня была база, у меня было очень хорошее, ну, ну да, хорошее понимание именно анализа, но это настолько было все трудоемко, чтобы выбрать ту же одну даже акцию, вот, какую-то из всего многообразия того, которое было. Это для меня был ну, очень трудоемкий процесс, и для меня это ну, как бы, ну, было не очень интересно даже. Вот. Но, хотя я понимала, что это вот, э, ну, э, сфера такая, где ну, нужно пробовать разные способы. Mm -hmm. И э, когда вот я пришла к тебе на курс, то... Э, Результатом был мой собранный портфель, по которому я сейчас вот двигаюсь, по которому я сейчас ежемесячно инвестирую. И причем это был портфель не только акции и облигаций, но и криптовалюты. То есть это были разные инструменты и плюс еще монеты. Вот, кстати, о монетах вот на первом курсе вот не было затронута эта тема. У тебя я только об этом узнала. Вот, поэтому вот после твоего курса, да, я могу смело заявить, что я инвестор и пользуюсь этим. Круто. слухай, я ж затамувала подих. Знаєш, так цікаво, коли людина має досвід проходження і вже порівняння і іншого сервісу, да і навчання, і тут для мене завжди було не ну теорія, не, не першому місці, да, Важливо все ж таки, як це можливо реалізувати, ага. і зараз я бачу да, що результат ми маємо сформований портфель, впевненість в ньому. І постійне є інвестування і розуміння, що я отримаю на виході. Ну і крім того, да, ще такі різні речі. Ну добре, якщо вдруг за цей час у тебе вже було якесь зростання да, в відсотках, що можеш поділитись, можеш цим сказати, якщо є що сказати. Ну, в основному саме найбільше рост это був по криптовалюті в два рази. А то, что касается акций-облигаций, ну, не могу пока сказать, что там такой большой рост, потому что, ну, маленький промежуток времени еще прошел. Вот, поэтому там... Скажи, будь ласка, чи вистачило тобі психологічної підтримки і розуміння, да що ринок крипти і рі і ринок акцій, вони різні? Що є волатільність? І звісно, що ми ну без роз без рожевих окулярів не очікуємо, що завтра у нас вистріліт ці акції облігації. Чи вистачило у цієї підготовки психологічної для тебе на курсі моєму? Да, да, этого хватило. Особенно это важно было для меня, касаемо рынка криптовалюты, потому что там наибольшая волатильность, и там вот иногда, когда открываешь свои портфели, видишь, что все все красное, все падает, все это самое. Но вот именно эти знания позволяют без паники, без всего, просто это все, ну, трезво осмыслить, понимать, что да, хорошо, это значит временно дальше будет, ну, в зависимости уже от своих финансовых возможностей, понимаешь, либо там нужно что-то вот предпринимать, действия еще там что-то докупать, либо же просто ждать, либо же, ну, в общем, в зависимости от ситуации. Но это да, это действительно очень помогает, когда вот без паники можно смотреть и наблюдать за ситуацией в своих портфелях и понимать, что это происходит, потому что в зависимости от внешних каких-то обстоятельств. А, супер, дякую. И скажи, будь ласка, вопрос. Жень, кому бы ты порадила пройти программу инвестирования с нуля? Я бы посоветовала ее пройти тем, кто хочет получить на выходе свой практический портфель. И тот, кто хочет вот именно четко понимать, сумму доходов, которую он сможет э, получить через какой-то промежуток времени. Потому что у меня тоже были такие розовые очки, что я хочу себе там пассивный доход, 10 тысяч долларов, и вот было бы классно, и все бы замечательно. Но когда потом э, вот с тобой вот тоже мы просчитывали сумму, которая необходима для того, чтобы получать такой пассивный доход, то понимаешь, ну как бы насколько это сейчас вот реально или не совсем реально вот в тех условиях, которые есть, э, допустим, у меня – и поэтому вот я бы рекомендовала тем, кто хочет действительно начать вот инвестировать на бирже, в криптовалюте с облигациями, с акциями, потому что с тобой очень комфортно еще в том плане, что э, твоя поддержка продолжается за рамками этого курса. Не только вот курс закончился, мы друг другу там пожали руки, сказали все, спасибо, до свидания, все свободны. И это очень важно, потому что я знаю, что любой вопрос, любой момент, который есть, я могу задать тебе, э, могу получить ответ, и всегда ты очень щедро делишься информацией и в чатах, и в группах, и это очень ну, такая вот важная поддержка, потому что ну, это тот рынок, который ну, точно не стоит на месте, и где изменения происходят очень-очень э, часто, и где важно вот, э, именно держать руку, и когда специалисты помогают, это очень-очень большое подспорье. Дякую. Поэтому рекомендую, да. Дякую тобі за щирість, дякую за те, що відвукуєшся. Звісно, коли кажуть про мій сервіс, який він більше, ніж очікували, мені приємно це чути, і я завжди на це і працюю. Да, так і налаштована. Я хочу своєю ну, такою турботою, да, окутувати клієнта, щоб він розумів, що він для мене важливий. Навіть коли програма вже закінчилась, і його результати для мене важливі. Дякую, я бажаю тобі вигідних інвестицій і профіту. і Дякую, що поділилася. Якщо ви, друзі, бажаєте також долучитися в стрій інвесторів, то, будь ласка, пишіть, хочу інвестором стати, і я вам пораджу, як це можливо. Дякую тобі, Женя. Пока-пока. пока-пока.